Наконец-то мы дождались вестей о финальном 4-м куре аниме Блич Тысячелетняя Кровавая Война. В новом трейлере все по классике. Как отлично анимированные сцены из манги, так и абсолютно новые добавленные сцены. Естественно, будут спойлеры. А разбирать трейлер буду я, Steel. Вы на канале Steel Editing, и здесь я рассказываю про все, что мне интересно. А начнем мы с того, что в трейлере нам не сказали дату выхода. Мы знаем только то, что аниме выйдет в июле, и все. Осталось 1,5 месяца, а точной даты так и не видать. Зато идут слухи про то, что ближе к июлю будет трейлер номер 2. И вот там уже будет полноценный анонс. На это же намекает и то, что разбираемый трейлер идет всего 1 минуту. Да, нам много чего показали, дальше вы это увидите, но будто бы все показанные кадры относятся к началу сезона. К тому же обычно в трейлерах играет опенинг. Здесь же в качестве фона очередная переделка, несомненно шикарной, но уже заезженной Number One. Ну серьезно, Блич характеризуется только криками Банкай и этой песней. Кроме того, я немного расстроен тем, что в отличие от трейлеров к предыдущим курам, Куба не игрался с самой преданной фанбазой — лороведами. Обычно он вворачивает что-то явно новое и необычное. Так было с Иразусанда и с Банкаем Хирака, а здесь... нет. Стало быть, будем ждать. А трейлер начинается с барабанной сбивки под быструю нарезку кадров. Но ничего, сейчас их разберем. Я привык. Все они соответствуют приходу Ичиго и Иноуэ к Яхве. Вот в этом кадре Орихиме защищает Ичиго щитом. Это соответствует фреймам с 14 страницы 675 главы. Но в конце сбивки нас ждет первое изменение сюжета. В манге Ичиго швыряют в Яхве обычную Гетсугу Теншо. Энергия летит одной линией. В аниме же виден крест, а это значит, что Ичиго в аниме не принижает мощь Яхве и бьет уже Гетсугой Джуджишоу, прямо как в стычке в небе над дворцом короля душ. Далее нам показывают еще 2 кадра со злобной мордашкой Ичиго. Это может быть в любой момент их боя, анализировать тут нечего, поэтому идем дальше. А дальше идет еще одна попытка прорыва Ичиго к Яхве. На этот раз Усач кидается в Ичиго черными... не знаю, как это можно назвать. Черная слизь? Черная жижа? Короче, кидается черной энергией. Это соответствует вот этому фрейму манги. И божечки-кошечки, как же офигенно это анимировано. И к тому же Ичиго нарисован в честном 2D, что придает этой сцене еще больше очков стиля. Впрочем, 3-й кур уже показал, что студия может похвастаться очень крутыми катами, так что и в 4-м куре они темп снижать тоже не станут. Собственно, весь этот кусок трейлера — это все сцены из одной серии, вероятно, даже самой первой. Далее нам показывают еще один пролет по Варвельту. Все же зря они, что ли, в студии сделали полноценный 3D-макет всего города. Раз уж есть такая штука, надо ей пользоваться. Следующая логическая часть трейлера посвящена бою Юруичи и Аскина, к которому присоединяется Урахара. Как ни странно, в манге это соответствует более ранней главе. И судя по тому, что Юруичи снова включила Райджин Сенкей, эта сцена из трейлера соответствует фрейму манги с 14 страницы 662 главы. И да, в этой сцене тоже навалили чутка анимации. Пока идет все ровно по манге. По манге же идет и следующая сцена, где Урахара заставляет Юруичи превратиться в богиню грома. И эта форма будет божественна. Или божественно зацензурено, ибо телевидение все дела. Боюсь, даже в 12 часов ночи люди слишком возрадуются знойной красотке в покрове из чистой энергии. А в трейлере нам показывают только вспышку света с мощными импакт-кадрами, и мне даже не надо говорить, что аниме тут аутклассит мангу. По-моему, это и так очевидно. К тому же, следующим кадром нам показывают офигевшего от трансформации Аскина вверх тормашками, что в принципе прикольная находка. Я так понимаю, это вид из глаз Юруичи. А дальше кошка начинает нашинковывать его как капусту. Выглядит это, конечно, эпичнее некуда, но у меня плохое предчувствие. Как бы нам весь бой не показали вот в таком вот отдаленном ракурсе. Сейчас на приближении вы вообще можете разобрать, что вот это Юруичи.
Не очень. Ну вот то-то же. Такая цензура. А прежде чем мы перейдем к Кенпачи, если ты не знаешь, что посмотреть сегодня вечером, то знай, что таких проблем нет у подписчиков моего Бусти. Ведь там каждый день в 5 часов вечера выходят реакции на всевозможные аниме. Весь список ты сейчас можешь видеть на экране. Просто приходишь и тебе есть что смотреть. Спасибо всем, кто уже подписан, но отдельное спасибо Рамазану, Николаю Бондаренко, Найт Киви и Террария DF. Мы переходим к следующей сцене в трейлере, а именно бою Кенпачи Зараки и Жерара Валькирии. Да, по-хорошему там еще должен быть бой Бьякуи и Тошира с Валькирией, но в трейлере решили зайти с козырей. Весь этот кусок трейлера соответствует 667 главе манги, и здесь все без сюрпризов. Момент с глазом в дыму — это 12-я страница, Зараки с мечом, прыгающий на упавшего Жерара — это 10-я страница, он сам же его и повалил, кстати, а затем в трейлере показывают эпичнейший Шикай Зараки. И да, он все аниме сражался без высвобождения сил меча. Живите с этим. А вот эта перерисовка уже 13-й страницы той же главы. А вот сцена с двойным «ну хуже уже не будет» — это, как ни странно, самое начало боя, когда Зараки только появился, и два капитана поняли, что с приходом третьего схватка лишь усложнилась. Далее в трейлере нам показывают, как Жерар сносит большие ледяные сталагмиты. И пусть вас не смущает такой порядок, ведь это самая ранняя по хронологии сцена из манги, а именно 3-я страница 659 главы. А дальше идет, наверное, главное изменение сюжета, а именно расширение боя Урю Исиды и Юграма Хашвальта. Тут давайте я буду с вами честен. В манге весь их бой — это длиннющие диалоги и перекидывание своими шрифтами. В аниме, судя по всему, диалоги будут разбавлены экшеном. А мы что? Правильно, мы не против. Судя по всему, Исида включит фольштендинг, а вот Хашвальд будет отбиваться без крыльев, демонстрируя максимальное неуважение к противнику. Сказать особо нечего. Предыдущий бой Исиды против Рэнджи стал бриллиантом анимации. Надеюсь, здесь студия тоже не разочарует. По трейлеру все выглядит более чем достойно. Следующая сцена из трейлера — это прямая перерисовка 16-й страницы 673 главы. И да, мне одному хочется назвать эту форму Яхве яичницей. Далее идут несколько коротких перебивок. Это снова Ичиго, сражающийся с Яхве. Сложно сказать, каким моментам соответствует каждый из них, да, собственно, это и не важно. Ведь они все должны быть разбросаны плюс-минус в одной серии. И это еще не конец. Ведь на YouTube-канале Viz вышел этот же трейлер, но урезанный до 15 секунд. И почему-то там есть 4 кадра, которых нет в основном трейлере. Я даже не знаю, почему такой особый подгон англоязычной аудитории. На первом Йоруичи. Судя по всему, отравлена Аскином, а Урахара еще не пришел. Этот кадр соответствует 3-й странице 662 главы. На втором сам Урахара. Это уже 664 глава. На 3-м кадре Исида. Видимо, это начало боя с Хашвальтом. И на 4-м сам Хашвальд, владеющий многозрачковыми глазами. Прототипы этих двух кадров, учитывая расширение боя, я искать не стал. Что можно сказать в целом про трейлер? В трейлере не показали самые значимые моменты концовки Блича — Рок и крошащийся Зангетсу. Причем и то, и другое сделаны на промо-материалах и на обложках. Я их сейчас вам показываю. Это возвращает нас к началу ролика и мысли о том, что второй трейлер просто обязан быть. Еще однозначного внимания стоит тот факт, что в трейлере нам показали сцены из промежутков 13 глав манги. И это капец как мало. Раньше Блич шагал вперед огромными темпами по 4-5 глав манги на серию. То есть нам показали то, что будет в первых 3 сериях, очень сомнительно, ибо 3 полноценных боя не могут идти 3 серии. Я уж не говорю про то, что бой с Жераром очень долгий, а бой Исиды и Хашвальта еще и, судя по всему, расширят. А это значит, что Куба нам не соврал. В аниме будет очень много новых добавленных сцен. И это самое главное — расширить подводку к финалу всей истории. Слишком многим не нравится концовка. И
я понимаю, что в основном это из-за скомканности. Я же надеюсь, что 4-й кур Блича будет самой лучшей вишенкой на торте, что видела аниме-индустрия. Обязательно расскажите ваши впечатления о трейлере в комментариях и не забудьте посмотреть монументальный разбор Яхве. А на сегодня все. Всем удачи и всем пока.